Жуткие факты. В 2018 году в Окленде девушка во время кругосветного путешествия познакомилась через приложение Tinder с 28-летним Джесси Кэмпсоном. Во время секса он задушил ее, сделал несколько фотографий с ее телом, а затем положил труп в чемодан, отвез в лесной массив и закопал. Кадры убийства попали на камеру видеонаблюдения местного отеля, где и произошло убийство. Сразу же после этого злоумышленник встретился с другой женщиной и рассказал ей о вымышленном друге, который якобы убил незнакомку во время секса. Позже его новая знакомая услышала об убийстве Грейс Миллейн в СМИ и обратилась в полицию. Суд приговорил убийцу к пожизненному заключению, так как это был не первый случай, когда Кэмпсон насиловал туристок.